Всем привет! Сегодня решили навестить наших партнеров из Костромской области по круглому лесу. Хотели посмотреть, как пилится, заготавливается лес, так как зима еще у нас совсем не наступила, всего лишь минус 5 градусов. Но как мы видим, лес заготавливается, ну и соответственно пилится и увозится. Всем лесникам удачного сезона! Всем удачи!